путал дороги губ, постоянно сворачивая не туда. Засыпал не под стук колес в поездах, а под грома челюсти грохот, под заунывные трели дубинки сахатого вертухая в крестах, под клёкот монет неразмененных, скрупулезно вымоленных на домик в глубинке. Но мелодия выбросилась из плейлиста, и ломанный голос охрипшего поколения обглоданным волнорезом вспорол синтетические мечты. Хлипко склеенный из протезов взвыл от смрада напраслины, от утонченности бессознательной пляски пера на выбоинах судьбы, от предательства белизны неожиданно ломкого наста и насмешки контрастов, вспыхнувших метастазами. Обезумел, пожав истлевающие плоды, и последние крохи пожрав, поперхнулся нелепо, так и не выбрав меж трагедией разума и радостью куража, навсегда оставшись калекой.